полноценные какие-то решения. Вот это нежное. А цилиндр вот это нежный, то есть вытащили, убежали три да, да. минуты. Да, и них да. Задача просто украсить. Конечно, а конечно. приоритеты да. регуляга. Э, э, ну грубо говоря самое приоритетное это дверца, самое прочное место это в, дверь, в сейфе это дверь вот эта стенка еще может, грубо говоря, идти на втором месте. Вот это на третьем, вот это на четвертом, а задняя и нижняя часть ему, как правило, минимум внимания. Поэтому если возможность добраться сзади, либо перевернуть его вверх ногами, там всегда, как бы, ну, у любого производителя приоритет ну, ниже, чем у вас на такие цифры вот как по 150 по 200 тысяч лет да, система аварийного вскрытия ключ сломался. Ну, да такого ну, не может быть это противоречит всем законам безопасности такого не может быть если человек забыл пароль нет какого-то там компьютера что-то подсоединил там мастер код то есть не мани чего-то а процессе взлома ну может даже какой-то мелкий мусор либо какие-то камеры, то есть попадут и даже уже как бы удалил блокиратор, но может все остальное не открыться. Вот это все закрывает, туда никакого ну, не попадает ни пыль, ни грязь, то есть внутрь ничего не попадает. Какую вот. гарантию даете на свой На замки отделку даем вот, ну, на внешний да. вид, а на все остальное да, подъем. Что ну, если что-то трапляется, хоть через 10 лет ну, мы приезжаем. Ну на самом деле в таком бюджете ну, у нас есть деньги на то, чтобы сделать так, чтобы это проблем не было. Ты берешь хороший бюджет, ты делаешь аккуратно и тебе не в твоих интересах, чтобы что что-то приезжать. Магниты стоят в разной полярности. условно, вот как на картинках рисуют магнит, вот как в виде подковы. Вот у него вот такие магнита, то есть они там разные подковы. Здесь внутри стоят 8 дисков, то есть они на удалении расположены, даже нет никакого механического. Такой замок никакой аварийщик не откроет. Но можно, допустим, защиту этого замка разрушить. То есть вся дверь, она на то и рассчитана, на то, чтобы как бы, защищать этот уязвимый замок. Так же, как и сейф, рассчитан на то, чтобы защищать блокиратор. Это касается, именно, ну, 35-40 тысяч, то есть вот такая стоит. Пластины обязательно, вот это все каленые пластины, они в депозит тоже идут. То есть это, опять же, как бы время. Серийный сейф. Он стоит там ну, максимум там, 40 тысяч гривен. Их надо делать там сотнями в день. То есть, если, допустим, они будут работать с такими материалами, то на самом деле они их не сделают ни сотню, десяток или пять. И мы, это просто экономически неинтересно. Поэтому это все заливается бетоном. Задняя крышка, вот снизу там у него тоже заливается бетон. Хороший. Смотрите, вот это самый маленький, это такая же конструкция, он стоит 150 тысяч, вот это стоит еще дороже. А В данный момент на всем можно понять, что такое якісней речь, як все зроблено якось.